Доброе утро. Доброе утро, маленькая хулиганка. Кто маленькая хулиганка? Кто маленькая хулиганка? Мама обои поклеила, да? Недорогие, но все-таки были все нормальные. А кто вот это вот в углу раскопал? Тут аж что-то вздыбилось. Вот это вот копательница маленькая. Маленькая копательница вот эта бессовестная. Любит она норы копать. Надо жить ей в саду. Копатель нор прямо. И все углы пытается раскопать, но во все углы ей не достать, а этот ей достать. Ты такая пушистая стала, а, Дудонька наша. Наша Дудонечка, Донечка, девочка такая пушистая стала. Ну и что, давай пожелаем доброго утречка всем. Маленькая копательница. Маленькая, красивая копательница наша. Да? Вот она лежит, балдеет. Балдежная девчонка такая. Такая вот балдежная девчонка. Донечка, когда ты так лежишь, ты выглядишь, как будто ты жирненькая-жирненькая. А ты просто пушистенькая-пушистенькая. Ты не жирненькая, нет. Давай пожелаем всем доброго утречка. Давайте за узком потесю. Хорошего настроения. Счастливого денечка. Да какой-то взгляд, мне кажется, недобрый. Скажи, я еще не проснулась, да, мать? Я еще, мать, не проснулась. Хорошего денечка, чтобы у всех все сложилось очень-очень хорошо. Все замечательно, чтобы сложилось. Что самое главное, все были здоровы и здоровы. Счастливые и счастливые. Будет здоровиться с остальным, со всем мы справимся, да? Все остальное, все получится. Всем желаем всего самого лучшего. Удачи, счастья и добра. Всех целуем и пока-пока. Пока-пока.